Здравствуйте! С вами компания «Эко-камин», лидер в производстве дровяных каминов, каминных топок, печей-каминов и изразцовых печей для российского рынка, стран СНГ и Европы. Собственный завод с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ обеспечит все потребности самых взыскательных клиентов. Настоящий обзор посвящен камину München Gigant нашего производства. München – линейка не требующих облицовки каминов классического дизайна с призматической формой остекления. Призматическим называется остекление, которое имеет трехгранную форму с боковыми стеклами, расположенными под углом более 90 градусов, обычно около 135 по отношению к фронтальному. Такое расположение стекол обеспечивает отличный панорамный обзор пламени. Линейка München включает 5 моделей: München пристенно-угловой мини, München пристенно-угловой компакт, München пристенно-угловой, München угловой, München Gigant. Подробно рассмотрим последнюю в списке и самую мощную модель München Gigant. Визитная карточка каминов München – полная готовность к установке. Они облицованы декоративными металлическими панелями, покрытыми термостойкой краской и не требуют дополнительной дорогостоящей отделки. München Gigant выпускается в двух цветовых исполнениях – черном и графит. Конструктивно оба варианта идентичны и отличаются только цветом покрытия. Габариты. Высота с декоративным кожухом 2491 мм. Ширина 836 мм. Глубина 541 мм. Вес 145 кг не требует усиления пола. Кожух можно нарастить на заказ под высоту каминного зала заказчика. Мощность очень достойная – 12 кВт. Мощность достаточна для обогрева помещения объемом до 270 кубических метров. Классика всегда в моде. Камин классической конструкции отлично впишется и в зал коттеджа, и украсит загородную дачу, и подарит тепло в крытой веранде. Регулируя интенсивность подачи воздуха и объем закладки дров, несложно настроить мощность точно под размер помещения и погоду за окном. Призматическое стекло открывает прекрасный вид на огонь. В камине используется стеклокерамика немецкого производства, которая благодаря двухсторонней шлифовке и фантастической прозрачности визуально неотличима от обычного стекла, но выдерживает до 750 градусов Цельсия. Для плотного прилегания стекол друг к другу кромки обработаны на высокоточном оборудовании под оптимальным углом. Система «Чистое стекло» создает воздушную завесу между стеклокерамикой и зоной горения и препятствует осаждению сажи на стекле. Дверца открывается вбок. Ее габариты 643 на 608 мм. Плотное прилегание дверцы обеспечивает уплотнительный термошнур немецкого производства и простой и надежный механизм запирания. Большая топочная камера позволяет использовать поленья длиной свыше 50 см. Внутри она футирована импортным вермикулитом, популярным в каминостроении, благодаря свойству отлично отражать тепло обратно в зону горения, тем самым повышая КПД и снижая расход дров. Камин исполнен с классической колосниковой системой горения. Воздух через колосниковую решетку попадает в топочную камеру. В ее нижней части расположен чугунный колосник. Зола ссыпается в зольный ящик, расположенный под колосником. Доступ к зольному ящику осуществляется с фасада при открытой дверце. В верхней части топочной камеры установлен пламя-рассекатель, дефлектор, препятствующий прямому попаданию пламени в дымоход и формирующий оптимальный воздушный поток. Большая мощность сочетается с высоким КПД и благодаря современной системе вторичного дожига, или как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстие на задней стенке топочной камеры подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг несгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономный расход дров и уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу. На декоративном кожухе размещены фигурные конвекционные отверстия, предназначенные для быстрой и эффективной отдачи теплого воздуха в помещении. Несколько минут после розжига, и камин уже дарит тепло и комфорт живого, природного огня. Предусмотрен один вариант подключения дымохода – верхний. Также возможно верхнее заднее подключение на определенной высоте.
Диаметр дымоходного патрубка 200 мм. В нижней части, как и полагается у классических каминов, расположена дровница. Камин снабжен системой подачи воздуха извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, он может работать, не используя воздух каминного зала. На фасад в холодную зону выведены ручки управления процессом горения. Слева система «Чистое стекло», справа первичным воздухом на горение. Справа под декоративным кожухом размещена ручка управления шиберной заслонкой. Встроенная шиберная заслонка на жесткой тяге плавно регулирует процесс горения, а значит интенсивность пламени и мощность. Пламя очень чутко реагирует на все регулировки. Продуманная система воздушных потоков позволяет выставить режим горения точно под желание владельца. Несмотря на высокую технологичность, управление интуитивно просто и эргономично. Мюнхен Гигант – классический камин, мощный, надежный, с изумительно красивым пламенем и отличным панорамным обзором огня. Созвездие современных технологий каминостроения, как чистое стекло, вторичный дожик, шиберная заслонка, делают управление максимально простым и интуитивно понятным. Гигант возглавляет и украшает плеяду популярных каминов Мюнхен. Достойный лидер каминов с призматическим панорамным обзором огня от лидера рынка «Эко-камин».